друзья, сегодня у нас 3 января 2020 года. Началась заготовка шишек на семена. Это у нас ноябрь, декабрь, январь, февраль. Вот с таких сосен берутся зеленые шишки, собираются, рвутся. И вот я уже нарвал. Здорово, собаки. Нарвал вот в ведре, смотрите. Вот из этих шишек получается, когда их сдают потом в специальную сушилку, и вот где в 17 штук семян получается, где меньше, и они раскрываются, и тут будут такие семена на вкус тоже, как на шишку похоже на. И бывают такие, висят тоже на деревьях, такие вот висят, вот такие вот шишки. Ну, такие мы не собираем, они уже раскрыты, и семена из них выпали. Бывают шишки мелкие, такие тоже мы не собираем, маленькие. Бывают шишки червивые, их тоже нельзя собирать. Вот червяк проточил все. И вот такая работа дополнительная. Собирается без иголок, чтобы иголок в ведре не было. Чистенькие, целенькие, крепенькие такие. Килограмм таких шишек стоит рубль. Но я это ведро, наверное, собирал минут 20. Это на макушке дерева. Так, внизу они все раскрытые висят. Или маленькие все, или раскрытые. Вот такая посадочка. Тут, наверное, гектар 30. Сейчас посмотрим, походим. Что-нибудь насобираем, заработаем. Вот хотел вам, дорогие друзья, показать, как собираются шишки. А потом из этих семян в питомнике весной садят эти семена. И вырастает одногодочка сосна такая. И потом выкапывается, и весной, осенью садится. Лес такой будет потом большой. Посажен лес, где раньше огороды были, дома. Сейчас уже все в лесах. Все, дорогие друзья, пока.